Здравствуйте! Хочу представить вам обзор автономной сигнализации с кодовым набором, магнитными датчиками на открытие двери или окна с 3 режимами работы. Производство Китай, но делается для Америки и Европы. Инструкция на английском, немецком языках. Идет очень интересные режимы работы. Для работы с ней, допустим, для установки дома, нужно поставить на откос двери саму сигнализацию, на шурупы прикрутить или на двухсторонний скотч, который есть в комплекте к датчикам, поставить на откос сам датчик. Саму сигнализацию можно чуть в сторонке поставить для удобства. К вам крепится удобно на один шуруп сзади. Вот. Получается, есть интересные 3 режима работы. Первый режим. Этот режим используется, курсор перевести в первое положение. Используется, чтобы вы знали, когда кто-либо проходит через дверь. Ваши близкие или знакомые. Для включения настройки переместить клавишу, как я уже сказал, в начало, на первую позицию. Если кто-то входит в ваш дом, открыв дверь, звон объявит о прибытии человека. Получается, ее нужно поставить на охрану. Код я уже ввел, нажимается код, загорается кнопочка, красная лампочка, все, стала на охрану. Заходит человек, предупредительный сигнал. Опять двери закрыты, опять входит человек, предупредительный сигнал. Это интересное. Перезвон будет звучать для каждого посетителя, пока устройство не будет снято с охраны. Отключение этой функции ввести секретный код с последующим нажатием кнопки On-Off. Есть режим средний. Он используется в качестве защиты, когда вы находитесь дома. Спите или отдыхаете. Когда переключатель находится в данном положении, если дверь открывается, будет немедленное срабатывание звука сигнала тревоги в 110 дБ. Отключение. Код вводите и решеточку. Есть еще 3-й режим работы. Он используется, когда вы уезжаете из дома. Чтобы активировать этот режим, мы поставили в положение на 3 этот режим. По возвращении домой, при открытии двери, включится негромкий звуковой сигнал. Вы открываете дверь. У вас есть время. Запас времени 10 секунд. После этого сработает громкая звуковая сирена 110 дБ. Вы отключаете ее. Я вам показал, как звучит сирена. Ждать не обязательно. У вас есть время, запас, чтобы отключить сигнализацию. Есть еще очень интересная кнопка, когда дети, пенсионеры находятся дома одни и нет возможности сильной рукой, скажем так, защитить свой дом от непрошенных посетителей. Есть кнопка «Паник». Нажимается кнопка, этой кнопкой сразу же вводится, без открытия двери, вводится в режим сигнализации. Идет
характеристики. Громкая в 110 дБ сирена, такая же, как используется в профессиональных системах. Магнитные современные датчики. Удобный монтаж. Да, у нас еще она не снята с охраны. Чтобы снять с охраны, нужно... Все. Она снята из охраны, и теперь получается у нас все в режиме спокойно, все нормально. Программируемый код от 1 до 12 символов. 10-секундная задержка для ввода кода перед срабатыванием. Кнопка экстренной тревоги. Очень интересная защитная, скажем так, сигнализация. Поможет дома, на работе, в офисе. Спасибо за внимание.